Мне поистине жалко болельщиков Интера, потому что, такое ощущение, что команда просто не вышла на поле. ПСЖ делает все, что хочет. Играет первым номером после первого забитого, после второго забитого. Могли забивать третий, четвертый. И я думаю, что на второй тайм вообще нету смысла выходить, потому что еще, минимум 2 глотнут. Как я и говорил, ПСЖ просто поездом проедет по Интеру и, соперники вообще не равные. Напишите в комментариях, как вы думаете, как закончится матч.